Я на балконе, 12 этаж. Погода сегодня изумительная. Воздух свежий, горы видны. А это наш вид с балкона. Улица внизу. Тут магазины все сбоку, супермаркеты стоят. Дороги. А вот это наш дом окружен. Вот такая площадка. Фонтан по центру. Скамеечки. Иногда по выходным приходит оркестр, играет. Слева за домом, за углом дома сейчас не видно. Такая еловая рощица небольшая с огромными елями. Такой воздух, такой аромат. А теперь я поднимаю голову вверх, и передо мной залив. Смотрите, какая красота. Смотрите, мне телефон показывает. Солнце светит, ничего не вижу. Снимаю наугад. Смотрите, какая красота. Горы, сосны и океан. На балкон выходишь вот так утром, вдыхаешь полной грудью и смотришь на этот океан. Чаек много летает. Небо такое небо, где видно все. Видно все. И вон с той стороны какие горы шикарные. Какие вершины сейчас покрытые снегами. Мы находимся в такой огромной долине на берегу залива. Очень красиво, конечно, очень меня это впечатляет. Просто я никогда не видела такой природы. Каждая природа в каждом городе своя. Но здесь такие просторы чувствуются, просто разлеты. Хорошего дня.